под малосемейкой берег 7 вот водопровод на соединении стояка с лежаком образовался вот такой порыв вот в подвале теперь хлещет вода железные трубы холодного водоснабжения на стыке вот стояк идет с лежаком вот на стыке там поржавело и теперь прорвало вот, полно воды. Перекрываем дом. Будет держать вот это. Mm -hmm. Ну, говорил, она гниловатая. Все, все, что мог, оно в эту сторону. Ага, я вот, я заплажу, вот, да. вот, здесь, да, была дыра. Да, да. вот тут вот сильно слабая. Здесь ничего mm -hmm. тут еще еще вот, вот А вот сюда, да. Ну и <кх> не знаю, если сейчас не будет проступать где-то из-под вот здесь вот где-то вот так, ага. вот, то, то все в порядке. Года да? полтора простыли. Ага, ну в общем надо менять по-хорошему вот это ну, все, да? да? Ну, вот, эту, да. На пластик. Можно участками, ну, допустим, вот тут, тут гнилое место, а дальше там, через метра полтора оно еще более-менее нормальное. Ага. Можно так делать, но ну, это не следует. Да. В общем, выключайте воду. Все, включаю потихоньку. Так, открываем потихоньку, чтобы не было гидроудара. Тут было разъединено, поэтому немножко болотца. Вот это я соединил. С канализацией тоже надо работать, уважаемые должники. Шановные боржники, вот смотрите. Вот это вот такая система. И туди воно тримается. С канализацией тоже треба работать. Вот эти все не делянки, их треба менять. Ось в квартиру до вас пішло отаке жахіття. Но тут я з'єднав, такого болота не буде, тут вентиляція воно підсохне десь протягом тижня. Сергій, там порядок! Гляну, що там у нього. Ну, раз не телефонує, значить порядок. Ну что. Нормально? Так, сухо и комфортно. Все? Так, да. хорошо. Тут А дальше там где-нибудь. Это было только это место, да? Да. Значит, что? да, вот это здесь. Она холодная, но да. тут вода есть. Водичка, да. да, пошла, пошла. Да, да я потихоньку Тихо. открыл. Вот этот вот участок. Так что имейте в виду, что это труба. Ну, долго не протянет. Ну, годик какой-то и все. В течение да. этого года надо решить вопрос полностью. Да. Кардинально, да. Ну, мы будем тогда обращаться. Целый год впереди у вас. Хорошо. Так что уже как все, далее. добренько. Ну, водичка пошла, все. Все, спасибо, выходим тогда потихоньку.